собираюсь с внуком ехать на море. Сейчас началась у меня предморская подготовка. Ну, думаю, с чего начать? Пока я думала, внук начал с водных процедур. Нашел лужу побольше и вперед. Боже, такой большой и бегает. Когда подсохло, пришлось уже и в маленьких ему лужах заниматься. Вставай! Ай-яй-яй, ручки грязные, да? Ручки грязные у тебя? А я думаю, чего я буду одна? Захватила сыночка с невесткой и вперед на стадион. Все-таки за зиму набрала я лишних килограмм, да им не помешает. Заставила их бегать. Если в кубиках живот, значит баба не урод. А с фигурой бегемота стыдно выходить в народ. Вы представляете, и кот с нами увязался. Тоже на море хочет. Тоже бегать пошел. Но он с морем пролетает. Так что давайте, детки, вперед! Первый пошел, второй отстал очень-очень, догоняй, догоняй, бегом набирай темп, вперед, вперед. Зря я это делала, они меня тоже заставили бегать. Гасала, что дай бог, чуть концы не отдала. Если с носа пот течет, значит баба не урод. Вот расплата за пельмени и за банку рижских шпрот. Все, побеги. Мне большую штангу дайте. Я с ней с краю полежу. Вы меня не замечайте и, наверное, прощайте. Я устала. Ухожу. А внук перешел к песочным уже процедурам. Начал, как будет лежать на морском песочке присматриваться. Попробовал в песочнице.
так вот мы гуляем. Ложится Жорик и спит. Хотела я попробовать так полежать, но думаю, люди меня не поймут. Отжиматься на этих. Пускай дальше упражняются. Давай! Давай! Мне морда красная. Что стоит за пивом? Сейчас, сыночек. Давай отожмись один разочек, и я сбегаю. И я так могу. Катя, давай и ты отжимайся с другой стороны и покажи, опозорь его. А мне хоть бы пару раз. Сама попробовала на этих всех турниках. Смотрела. Если баба не урод, ей не так уж нужен спорт. Похудеть в спортивном зале может каждый идиот. С водой у меня негде поупражняться, разве что в ванную. А у людей покупляли себе бассейны, наливают и развлекаются как могут. Вот это жизнь, это я понимаю. Дождусь моря. Итак, через 2 дня я уезжаю на море. Пока-пока! Видеоотчет о своих морских похождениях. Ждите. Отчитаюсь. До новых встреч!
выведи, а я на море.